Добрий день, шановні гості та учасники заходу. Традиційно у другу суботу вересня відзначається свято всіх прихильників здорового способу життя, фізкультурників, спортсменів, ветеранів спорту. За всіх часів саме саме духом і тілом люди складали опору суспільства, адже спорт це не тільки не тільки дає здоров'я, він загартовує характер і волю. Україна завжди славилась своїми спортивними талантами, фізичне виховання це здоров'я нації. Наш турнір помір по мініфутболу проводиться в рамках відзначення дня працівника фізичної культури та спорту. Зустрічаємо учасників заходу. Збірна команда працівників Дергачівської районної державної адміністрації та Дергачівської районної ради. <плес> команда голів місцевих рад. <плес> команда працівників галузі фізичної культури та спорту. Харківської державної зооветеринарної академії. Команда загону територіальної оборони. Футбольна команда ветеранів. Команди щикусь. Свято оголошується відкриття. що ми пам'ятаємо про спорт, ми живемо за спортом, ми кохаємо, любимо наш спорт і нашу славетну гру футбольну, українську. Тобто покажемо сьогодні, по-перше, що ми команда, по-друге, що ми з повагою ставимося один до одного, і граємо самі і приклад подаємо. Слава футболу! Слово надается в районной рады Лазареву Геннадию Юрьевичу. Я хотел бы всех поздравить с праздником, с праздником физкультуры. Физкультура для каждого из нас это прежде всего залог здоровья. Сегодня, вы знаете, когда кинули, кинули клич собрать команды, проблем не было с этим. Наоборот, было их очень много. Я хотел бы сегодня каждой из команды пожелать победы. А то, что сегодня команда собралась и вышла на поле, это уже победы. Всем хотел бы пожелать хорошего дня. Еще раз всех с праздником. И слава спорту, наверное, в районе. С праздником! Слово для привитания надается Дерачевскому міському голове Лисицкому Олександру Васильевичу. Дякую. Шановні друзі, ви шановні спортсмени, е -е, якщо трішки історії, то, мабуть, спортивний марафон він нас на Дергачівщині проходив уже цілий рік. І до Дня фізичної культури і спорту до неділі. От ми з вами сьогодні районом підводимо підсумки, якими вони будуть, покажуть наші судді. Тобто ви ж... На Насуті низько кланяйтесь, щоб вони ж результати надали такі, які б ви хотіли. Тому я всіх вас вітаю з недільним святом. Бажаю, як вже сказали мої колеги, тільки перемог у спорті. Хай нам всім щастить. Слово надається нашому шановному гостю, Безлеткіну Валерію Михайловичу. Уважаемые террочевцы, мне приятно сегодня быть вместе с вами на этом празднике по приглашению руководителей района, руководителей районного совета. Вы знаете, вы по праву занимаете первое место в области по спортивным достижениям, по результатам. Я хочу пожелать вам сегодня красивой, содержательной игры, чтобы все вы получили, и зрители, и футболисты, удовольствие от сегодняшней игры. Мне приятно быть с вами. Я рад, что сегодня такой замечательный день, замечательный праздник. Благодаря всем вам искренне хочу пожелать всем здоровья, добра и всем получать удовольствие от этой великой спортивной игры в футбол. Спасибо. Дякуємо за ваші щирі слова вітання. Команди просимо зайняти свої місця згідно жеребкування. Наші приграють наші ваші за. よろしくお願いしま Команда депутатов районной рады и администрации сборная победила команду сборных голов со счетом 3-2. Команда физкультурных работников обыграла тероборону со счетом 5-2. В этом сезоне эта команда стала вице-чемпионами Украины среди ветеранов сельских команд, кому за 50 лет. Давайте поздравим этих моложавых ветеранов с их заслуженным успехом.

О, блядь, какой, а. Третье место в группе А заняла команда Сбирна голов Мессевой Храд. Третье место в команде Б заняла, заняла группа Тероборона. Эти две команды сейчас встречаются на поле. Номер два. Между собой за почетное пятое место. Итак, депутаты, Николай Иванович, пожалуйста, на это поле играете против теробороны. Эй, эй, эй! <решили> а, <решили> давай, давай, давай. <решили> Надо понизу, так бы я и пропустил. А Рука! Не, не! В финале на первом поле встречается команда ХДЗБА и команда Физрук. И на втором поле сразу же встречается за третье место команда Рады и Администрации против команды ветеранов. Центру тренд. Танцювальний колектив. Народжені перемагати. Хореограф Олександра Долгіх. Зустрічаємо. Хіп-хоп. Доросла група. Степнабок this. душі. Niggas new to this. I'm super rich like Russell, now. Nah, we are. I'm decked out. My bitch smell like Dior. She's full, She wanna see her hand at. Your bitch cool, but where her broken bag at? You can tell a lot about a nigga by his bitch. Full, my swag on lemonade. So fly and shit I can't hide. Louboutin kicks my Louboutins. Bitch, we wear it in the place. Bitch, we grind. Put your hands up. Put 'em over my eyes. and What's up? Итак, два слова после окончания турнира. Этот турнир у нас впервые проводится в подобном формате к Дню физической культуры и спорта. И хочется пожелать, чтобы вы, дорогие друзья, еще раз отметили этот праздник действительно здоровым образом жизни, отметили его на глазах у молодежи, на глазах у подрастающего поколения и продемонстрировали действительно то, что вы 50 в 60 лет, и люди, которые далеки от спорта, показали настоящий задор, бодрость и самое главное азарт и к волю к победе. Спасибо вам за это и еще раз с праздником. На победителей и лучших игроков приглашаем советника. Главы Дергачевской администрация Александра Станиславовича Осадчева. Ну что, победила дружба сегодня. Играли как никогда. И я так понимаю, что сегодня Ненадеевич Александр Александрович сказал, надо строить 6 столей для каждой команды отдельности. В Дергачах. Строим. Да. борьбе за приз бомбардира встретились сегодня два бомбардира. Престинский Юрий, который забил 6 мячей за команду ветеранов, но, к сожалению, этого не хватило. На один мяч больше, опять же, физрук Дмитрий Цыганко. 7 мячей в турнире. такой казус произошел. Может, кто-то в некоторой так упредительности заподозрил торгкомитет, но отнюдь это абсолютно не так. Дело в чем? Что однозначно лучшим игроком был признан человек, ну, который можно сказать со стороны. Как говорится, лучшим игроком в сильной команде быть просто и легко. А вот в команду вытащить до почти призоров, это совсем сложно. И в этом сегодня выделился, как все нас значно отметили. Валерий Михайлович Безлепкин, признанный лучшим игроком турнира. Познакомились с этим перспективным футболистом и задумаемся, брать ли его к себе в район. Однозначно брать. Итак, за участие в турнире награждается команда, которая успешно преодолела отборочные игры и достигла место в полуфинале. За четвертое место команда сборная администрации и депутатов районной рады. Капитан Геннадий Юрьевич Лазарев. В нашем сегодняшнем турнире обидно проиграл в полуфинале, заняла команда ветеранов. Капитан Виктор Шуляк. Теплом, кубок за третье место и медали. Виктор Николаевич. Команда, подходим. Медальки. призер сегодняшних соревнований проиграл в финале только по пенальте итог серия пенальти была очень длинной сборная команда преподавателей Харьковской державной зооветеринарной академии Василий Алексеевич Лященко организатор капитан и трудную минуту врата пожалуйста, И победителем сегодняшнего турнира, в дню физкультурных работников, в дню спорта, заслуженно победили профессионалы, которые будут отмечать наверняка этот профессиональный праздник. Команда преподавателей ДЮ США, тренеров и директор Дю США Андрей Николаевич Фурман. прежде чем с вами попрощаться, еще бы хотелось, чтобы все участники поприветствовали также аплодисментами. Великолепная команда, которые также участвовали в этом турнире. Пятое место завоевала команда Теробороны. Наши защитники. Я думаю, еще не раз мы встретимся на полях. А также сборную команду Галив, которая, несмотря на занятость, несмотря на то, что они далеки, каждый лично от футбола все-таки смогли создать прекрасную команду с бойцовскими качествами и, конечно, также тоже победили. Аплодисменты в адрес Галин и у капитана Николая Ивановича Шаболтаса.